гостям и зрителям моего канала. У нас сегодня понедельник, ужасный холод, хотя бы на градуснике -5, но позамерзли. Еще сегодня с утра привезла детей в школу, Алену все высадила, ну и завожу потом машину, машина не заводится. Пришлось бегом бросать машину, ехать до больницы. У меня Артем планово на дневной стационар лег, вот. Бегом, все бегом. Я говорю, надо же было такому случиться. Но в итоге оказалось, переживала вдруг что-то с двигателем или еще с чем-нибудь там. Вот. Но оказалось, окислились клеммы на аккумуляторе, и слава богу, все нормально. Все сделали. Сервис там рядом со школой. Он все прочистил, маслом специально там смазал. И все окей, заводится теперь очень быстро. Так что слава богу. Но день сегодня, я говорю, понедельник. Получилось, что день тяжелый сегодня. С больницы тоже бегом, потому что пока мы оформились в приемном, пока мы поднялись наверх, врача ни одного, ну как, заведующая была, а остальные врачи они нас никогда не вели. Вот мы ждали свою, в итоге взяла нас заведующая, но заведующая очень хороший там врач, сделала назначение нам. Но я думаю, господи, хоть бы быстрее Алену забрать, же бабушка тоже не гнать. Вот, в итоге все нормально, там успели, миллион лекарств. Сейчас покажу, какие там лекарства назначили ему. Вот, потом завтра анализов кучу сдавать, и мочу, и кровь, и кал. Ну, как всегда, все подряд. Гастроэнтерологическое отделение есть гастроэнтерологическое. Вот, так что завтра с кучей банок поедем. Тоже сказала, к 8 утра приезжать. Я говорю, если чуть-чуть попозже, ну, желательно пораньше. Но посмотрим, как папа, чтобы не было командировки, не был занят, чтобы мог ее отвезти, Аленку, в школу. Так что так веселый день. Я говорю, я тоже переживала целый день. Ну как, что с машиной, бедная, одна брошенная. Ну, слава богу, все хорошо. Сейчас покажу, какие лекарства выписали. И еще кое-что красивое новогоднее. Оставайтесь со мной. Так, сейчас покажу. Вот фосфолиогель дали. Вот в пакетиках. Перед применением тут нужно растереть его. Ну так вот, чтобы разошелся там препарат, этот гель. Ну, вот тут дозировка. Потом вот такое лекарство никогда нам не назначали, Денол. И вот такое вот во время еды. Микрозим, наверное. Тут мик, а тут разве микрозим. Вот такой вот. Это, видимо, что-то для желудка. Какой-нибудь фермент. Так что мы теперь на колесах будем хлебать. Смотрю, на улице пошел небольшой снежок. Красота. Скользко, конечно, во дворе понакатали. Лед. Двор. У нас такая яма шикарная. Тут, наверное, на камере не очень видно, но вот здесь вот. Сейчас немножко снегом ее засыпала. А так, вот этот, сейчас покажу, вот этот как раз бугорок. Он очень высокий. С окна не так кажется. Сейчас чуть снегом подзасыпала, лучше. Отремонтировал снег немного яма. Так что вот так вот холодно. Мне до сих пор ноги еще не согрелись. Замерзла пока на сервис, пока туда-сюда. Хоть и зимние сапоги, но ноги все равно замерзли. Я вообще мерзлявая на ноги. Вот. Так что вот так вот. Сейчас покажу одну красоту новогоднюю. Красоту с Аленкой вчера сделали. Очень красиво. Эти приклеили некоторые на суперклей. Там картонный кружок такой. Мы его мишурой. И вот виден, сейчас поправим. Ладно, потом это свалится. Вот, бантик даже приделали. И елочные игрушки красивые. Своими руками. Кому нравится, поставьте лайк. Нам будет приятно. Вот мои девчонки. Да, мои девчонки. Мам, я сейчас упаду. Ой, падаю. Наша Лизонька. Лиза. Моя кися родная. Мам, чеши пузик. Или Аленка. Мне все равно. Маленькая была наша, одна полдня. Ой, дай сисю. Это съем. Ты кого ешь? Ты моего ребенка ешь. На, вот лапку съешь. Вкусная. Красотка наша. Хулиганит, ходит на собачий туалет. Да? Вкусный палец? Ой, мам, да. Ням-ням-ням-ням-ням. Мама, почеши пузика на пустыне поле. Пузик, карапузик. Чей пузик, карапузик? Мяу. Мяу. Мяу.
Уберите камеру. Кто меня ест? Вот это большой такой задницей ест. Ой. Ты откуда и куда? Кисуля? Всё, тебя Алена потащила. Вот, здрасте. А где ее игрушка, которую мы купили с перышками? Принеси, покажи. Кися. Кися, маленькая красивая кися. О, очень любит рыбу. Горбушу ела, очень понравилось, да? Ой, какая. Уже 3 пера вырвала. Да. Так приклеены, скажи, были приделаны ваши перья. Там еще Какая. звоночек был, но я сняла. Да. А то он спадает. Киса, киса, кися. Милая Мурыся. Сейчас еще уроки будем делать с Артемом, с Аленкой. Английский нужно сделать на завтра. Еще нужно выбрать стишок новогодний и к новогоднему утреннику выучить, да, Лен? Чтобы... А то Дед Мороз не даст подарок. Скажет, кто не выучил стих? Да, и не даст подарка. Коллинсу нечего будет воровать, конфет не будет. Так-то вот так вот. Мягко у нас какая. Лизе понравился фантик от Чупа-Чупса, да? Лиз. Кс-кс-кс. Любит еще за мышкой гоняться здесь. Иди сюда, иди сюда. Тебе покажем. Лиза, Лиза. Ой. Мышку видишь? Мышка, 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 мышка. Скажи, сейчас поймаю мышку. Тарахтелка. Тарахтелка маленькая. Как хорошо, скажи, когда мама дома, да? Да, девочка моя. Девочка моя хорошая. Да. Тарахтелки. И собачка нужна. Да? Мурыся. Мурыся. Кися Мурыся. Аленка моя, да? Заболевшая. Совсем не хочешь в школу ходить, да, Ален? Ален, не хочешь в школу ходить? Или хочешь? Хочу. А заболела чего? Где заболела? Скажи. Расскажи, где заболела. Вот здесь. Про галок расскажи. На Иве Галка, на берегу Галька. Я на берегу. Галька на берегу. На Да? Иве Галка, А ты на где? берегу Галька. О, разрисованная ножка. И поцарапанная. Моя собака. И Нет, поцарапанная. не собачья. И поцарапанная. И ножка. поцарапанная. И на руке. Да, и сосед болеет, Аленкин. По партии она. Да? О, как тебе кися. А что? Да. Поцарапанная. Да ладно, заживет до свадьбы. Свадьба завтра, Вот здесь чуть-чуть кожа, а здесь уже зажило. а там уже новая. Старую что- сбросила кожу, да? То здесь уже срослось, а здесь кожа все еще торчит. А ты кто? Пузя, пузя, Да, пузо-карапуза. Пузо-карапуза. пузо. Он лапкой двигает. Лапкой, лапкой, Все лапкой. лапкой двигают. Живность. Живность наша. Сейчас покажу Лизку. Лиза спит. Она устала, но и мы играть не стали. Да, я волчка не завожу, я уселась и сижу. И на Лизоньку смотрю. Девочка моя хорошая. Ой, мама пристает. Девочка моя. Сладких снов. Маленькая. Бедная головка болит, да чё? С Аленой наигрались, теперь Мишка его жалеет. Артем, не переживай, все пройдет. До свадьбы заживет, меня честное кое-что слово. внутри. Отстаньте от меня. Я хочу жалеть Артема. Ну, там ничего не видно, Тём, все хорошо. Я открываю. Все будет мишку. хорошо. Смотрите, что внутри мишки. Вот. О, это его курточка, да? Да. С Мишка. капюшончиком. А раньше там что было? Там были конфеты. Да, Сникерс, Милки Вей. И Все конфетки. Как ты Артема стукнула? Там Коля. Расскажите, пожалуйста. Там Коля. Как стукнула Артема? Он у меня Коллинса забирал. Ну, ты его толкнула? Стыдно? Локтем вот так вот. Ну, она отмахнула. Стыдно тебе? Стыдно? Стыдно? Пупок которому. Скажи Артемке, извини. Извини. Извиняю. Ну вот, всё, мир, дружба. Давайте пальчиком мирись, мирись, мирись. Ну, мизинчик, давай. Это мирись, мирись, мирись. И больше не дерись. А если будешь драться, то я буду кусаться. А кусаться ни при чем.
будут драться кирпичом. А кирпич сломается, дружба начинается. Все, Не пальчик. все, дружим. Дружим, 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 дружим. Дружим, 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 дружим. Метет, вообще метель метет. У Артема в школе карантин. Все будут отдыхать, дети до конца недели. Много болеющих, таких как моя Алена. Вот так вот видно вот по фонарю, как метет. Но с одной стороны хорошо то, что карантин, то, что Артемка ничего не пропустит. Будем потихоньку сами подтягивать то, что не очень знает. Так что будем лечиться, не переживая так сильно за учебу. Ужас, прям зима. Наметет к утру. Будем снежные барсы. Он показывает веночек, который сделала она сама своими руками, с красивым яблочком, да? Там внутри вот картоночка белая. Угу, тоже как я это делала, да? Да. Это Там я мастер-класс и здесь. Я с елочки взяла яблочко и вот это, и вот это. И красивую мишуру. А скоро у тебя будет живая настоящая елка, да? Да? Когда появится, мы сразу купим, и будет красиво, будет пахнуть дома елочкой, да? Сейчас покажу. В школе у Артема карантин, да? А у тебя и так будет карантин, да? И так будешь дома с своим кашлем, да? Как сейчас, горлышко болит? Нет? Покашляй. Ой. Ничего себе. Давайте посмотрим, с какой елочки. Давай. Сейчас включи нам свет, пап. Вот какая елочка. Оттяпала оттуда яблочко. Вот яблочко оттяпало. Она осталась. Загнуть ее нельзя? Нет, папа купил. И шарик я взяла, Баночки. знаете где? Вот оторвала от этого. Вот. Кошмар. Елка столько лет стояла, и ты у нее оттяпала. А этот бантик, он у меня... Я первый его хотела снять, но он развязался. Привет. И я его вот так привязала просто к концу. Классно. Не кися.